Вітаю, ви на каналі. Усі мене звати Ольга Гвоздецька. Польща вперше відбивала дронову атаку Російської Федерації. Це сталося минулої ночі, коли власне Російська Федерація здійснювала напад масштабний на Україну. Вкотре у небо було підняті винищувачі, як польські, так і натівські. Загалом йшлося про близько 10 повітряних об'єктів. Ці дрони перетнули кордон Польщі і рухалися вглиб країни. Яка реакція польської влади і НАТО, а також пересічних поляків? Ми спитаємо в такого спікера Юрась Ліхтарович, журналіст польського радіо для закордону. Юрась, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Здравствуйте, добрий день. Ну що ж, я одразу скажу, що офіційної реакції НАТО поки немає, але є публікація Reuters із посиланням на представника альянсу про те, що Північно-Атлантичний Альянс не вважає вторгнення дронів на територію Польщі нападом на учасницю э... НАТО. Е... А от що зараз каже польська влада, власне, щодо цієї ситуації? Ну, как раз недавно произошло выступление премьер-министра Дональда Туска в парламенте, и он сказал, что 19 целей нарушила воздушную границу Польши. И тут пока ну, даже польское правительство не рассматривает это как нападение, они говорят о провокации. И Пока известно, что собираются, польская сторона говорит о том, что хотят обратиться к союзникам в рамках четвертой 4 4 статьи НАТО, имеется в виду консультации. И, ну, видим, по крайней мере, с того, что происходило, участие в отбитии атаки принимали самолеты F-35 голландские. И тут, что э, дают информацию польские военные, как раз большую часть сбили голландцы. Э, также работала польская авиация. Так что, э, ну, виден, видно, что мобилизация большая польских властей и говорят о том, что... Э, ну, Такое, а можно сказать, обратились к нации, что надо объединяться, что это важная ситуация и что враг не на Западе, а именно враг на, на Востоке за восточной границей. Польща розглядає можливість так звернення до статті 4 НАТО. Ви вже це зазначили. Ще раз зауважимо, що йдеться про консультації всіх учасників альянсу. Якщо вбачається загроза для однієї з країн, і нібито Польща просить про термінову нараду в рамках Північно-Атлантичного альянсу, ради Північно-Атлантичного альянсу, чи є інформація, Информация, когда это может статися ориентированно. То есть це это насколько терминово? Ну, пока мне трудно сказать, такая официальная информация, что они как бы подали запрос. Видно, что есть поддержка, потому что есть высказывание, тут уже в Польше цитируется, и руководство Европейского Союза, Франции и Германии, которые поддерживают. Как быстро это произойдет, ну, тут тяжело сказать, но я думаю, что это, наверное, вопрос, может быть, не на даже дней, а часов. Так что, по крайней мере, такие тут надежды высказываются в Польше. Угу. Юрась, от щодо настроїв серед населення, про що зараз говорять, пишуть, коментують. Напевно, ви вже зранку і в день бачили коментарі. Ну, навіть немножко удалось там з якимись людьми порозмовляти, але є, мабуть, таке, може бути, не шок, але не впевненість. чувство тревоги. Но тут еще надо различать, что кроме таких реальных высказываний очень много дезинформации. И даже мы, когда вот тут на радио разговаривали с польскими экспертами, то по информации такой структуры InfoOps есть большая, но они заметили, что очень большая активность с часу ночи российских троллей и российских структур связанных. И как раз идет такой ну, можно сказать, три нарратива дезинформационных. Это первое касательно, во-первых, действий польской власти. Значит, первое это касалось того, что, чтобы поменять жертву и атакующую сторону. То есть они пытались замыливать, чтобы, скажем, это непонятно какие-то дроны, неизвестно откуда, чтобы всячески этот российский след от, как бы закрыть. Потом следующее – это как раз критика действий польской власти и НАТО, что как бы НАТО не помогает, а поляки, они там очень медленно реагируют. Ну и также большой антиукраинский нарратив, обвинения, пробуют они в польское общество э, как бы продвинуть, что это, может быть, пришло с Украиной. Ну и тут надо заметить, что правительство очень э, э, так активно зареаг... есть реакция активное правительство, которое заявило, что очень много дезинформации и предупредило граждан как раз быть... Тут внимательними і не вестись на разне таке непонятне обращення, кого. Ну, Тут я маю додати, що з самого початку від польської влади не було повідомлень, а яке походження цих дронів, але згодом прем'єр Туск зазначив, що йдеться саме про російські дрони всередині суспільства польського. От зараз це дискутується, це обговорюється. Тобто є прихильники версії, що це, ну, скажімо, українські дрони були, а є прихильники, які точно впевнені, що це дрони російські. Чи нема таких дискусій? Знаєте, ну, офіційно і правительство, і воєнне говорять, що це російські дрони. І ну, що, якби тільки ведеться поиск тих остатків. Тому, поки, е, як би... так точно все не показали, но видно, даже я сам смотрел профили каких-то неизвестных людей в социальных сетках без, там, без фотографий, без историй, которые именно закидывают вот это, что это, почему это из России, почему вы решили, что это из России. Есть такое, что в социальных сетках это закидывается, но э, не, я думаю, что среди части, наверное, населения это может найти какой-то отклик, потому что здесь есть э, такие люди, которые заявляют, что это не наша Война, что вообще зачем нам это? Если мы там тихо сидели, то она бы быстро закончилась. Но мне кажется, в польском обществе есть все-таки большое понимание, что это Россия и что именно Россия является угрозой, а власти военные именно про это и говорят. Юрась Українське видання Defense Express сьогодні опублікувало великий матеріал у зв'язку з нічною ситуацією нічною атакою дронів на території Польщі, де вони зауважують, що насправді Російська Федерація готувалася до цього нападу з липня, і вони посилаються на публікацію колеги з Польщі, який ще у липні власне опублікував дослідження, в якому йшлося, що в попередніх дронах були сім картки польських операторів зв'язку, і навіть литовських. Чи є якісь деталі щодо е, саме походження дронів у зв'язку з використаними сім картами і, взагалі, е, підготовки Росії попередньої за два ну, місяці до цього до цієї великої атаки? Значит, ну я таких деталей не являюсь военным специалистом или там техническим, поэтому тут мне тяжело комментировать. Но то, что мы видим, скажем, э, во-первых, были уже такая информация летом появлялась, и э, из Беларуси приходили предупреждения, что может быть во время вот этих учений запад 2025 будут пробы таких дроновых атак. Поэтому такая информация была. Ну, такие как бы предположения. Что еще мы видим? Вот последние дни тут в Польше и в странах Центральной Европы были арестованы несколько человек, Выдалены дипломаты, белорусские, связанные с КГБ, которые занимались вербовкой создания агентурных сетей. А еще раньше, даже в Польше, происходили аресты и россиян, и белорусов и людей с украинским гражданством также, которые для россиянов занимались. Такой сбором информации про военные объекты, пробами провокаций, поджогов. Так что, как бы я не удивляюсь, но тут такая их деятельность ведется. И также видно, что есть противодействие со стороны служб контрразведывательных Польши и других стран Центральной Европы. В українських медіа розійшлася інформація, що після цієї ночі владою було оголошено терміновий виклик резервістів, але наскільки я розумію, не коректне формулювання. Так а що саме оголошено, кого закликає влада прийти до певних пунктів? Но это касается территориальной обороны, то есть это дополнительные структуры, которые не являются профессиональной армией, а дополнительная структура обороны. И там, с того, что я видел, это касается только территориальной обороны восточных областей, которые граничат с Беларусью, Например, западные области, это вообще там нету этого этого процесса, а ну как, насколько оно будет пойдет или будет отменено, пока тяжело сказать. Ну да, есть такая информация, что э, в восточных областях э, появилось э, именно воззвание к, резерв, ну, к резервистам, те, которые участвуют в территориальной обороне. То есть это дополнительные такие структуры э, при армии, но они наполовину такие цивильные, ну так, вы... так что есть такое, но я думаю, что это скорее элемент учений, видимо, ну элемент подготовки, но не так, что они делают мобилизацию, чтобы отражать атаку. Ми розуміємо ситуацію, бо на початку повномасштабного вторгнення сили територіальної оборони в Україні дуже потужно влилися в процес захисту і оборони держави, і згодом стало формуванням збройних сил України. Ми на жаль цей процес пройшли або на щастя, тому що це додаткові сили для захисту держави. Юрась щодо потрапляння у житловий будинок була інформація, що Люблін. Ському воєводстві російський безпілотник впав на житловий будинок. Інцидент стався у населеному пункті вирики. Я додам просто що одне з останніх повідомлень, яке надійшло з Польщі від повітряних сил національних про те, що всі цілі були збиті, всі дрони в. Пали уламками так на території, можливо, це то те, що ми зараз бачимо на екрані. Це є наслідки падіння уламків. Не будемо цього стверджувати, точно не знаємо. Але можливо, є якась додаткова інформація саме щодо цього цієї ситуації. Ну, тут я бы тоже... То, что я видел, пока дают официальные комментарии, что это осколки, которые упали. Но я не специалист по этому, поэтому тоже мне тяжело сказать. Ну да, два дрона нашли на запад, это восточная часть Польши, Люблинщина, недалеко от города Белоподляска один, в поле упал, а вот второй, недалеко от города Владава, упал на крышу жилого дома в одной из деревень. Пока больше нет информации, насколько это был взрыв или это осколки. Официально так, польские военные структуры информируют о том, что все цели были уничтожены так что э, тут пока тяжело как-то это комментировать известно что ведется теперь поиск осколков и ну разлет дронов достаточно большой потому что были информации, что один из там дронов осколки нашли в лодинском воеводстве то есть это уже центральная польша не только э, не только граница. І тут додам дані українських моніторингових каналів про те, що дрони прицільно направлялися на ну, майже в один район. І йшлося про аеропорт Жешув, який є, власне, логістичним хабом для направлення до України гуманітарної і військової допомоги. Аеропорт було закрито вночі. Так само не працювали ще декілька аеропортів. Чи відкрили вони свою роботу зараз? Так, да, Варшавський аеропорт відкритий. мне кажется, что только еще в Люблине аэропорт, ну вот в последнее время еще они не дали, не было коммуниката о том, что его открыли. А в Варшаве открыли аэропорт. Но тут Жешов это, в принципе, далеко очень от места того, где были эти дроны сбиты. Так что, значит, это свидетельство того, что польская противоракетная оборона хорошо сработала. Потому что фактически эти дроны, которые вот вы назвали, это при самой границе с Польшей. Вот эта деревня, где упал этот дрон на жилой дом или осколки, это, не знаю, ну, тут точно не скажу, но это примерно 6-10 километров от границы. Так что я просто знаю этот регион, там часто бываю. И э, тот же второй дрон возле Белой Подляски, это тоже там 10 километров. А Жешов, это ну, далеко, это несколько несколько сот километров туда на юго-восток Польши. Так что, в принципе, видимо, это, ну, их сразу быстро нашли и нейтрализовали. На останок хочу спитати вас а, про м, ті маневри, які готуються Росією та Білорусію 12 вересня. А, стартує стартують навчання запад 2025 е, в Україні. Оглядачі пов'язують зараз е, цю ніч. Ці вторгнення дронів з тим, що готуються навчання, нібито е, так звана Російська Федерація промацує протиповітряну оборону Польщі у такий спосіб, і е, у тому числі заради оцих навчань, чи в самій Польщі пов'язують ці дві події. Ну, в самой Польше очень с большой осторожностью относятся к этим учениям. И вчера как раз польское правительство заявило о том, что закрывают последний переход, который был пограничный открытый с Беларусью в Бресте, в Тересполе. И закрывают на время учения до 16 сентября весь транзит, все как бы ну, границу с Беларусью. Это связано с учениями. Что касательно дронов. Я помню, мы обращали внимание, были такие появлялись в белорусском инфрапространстве инфра э, предупреждения, что может быть эти учения будут связаны с такими атаками дронов. Насколько так ли это связано? Трудно сказать, но по крайней мере, то, что мы видим теперь, что ночью в момент атаки дронов началась большая акт компания дезинформационная российских ресурсов, так что я думаю, что, наверное, это связано, потому что, ну, по крайней мере, это видно даже не специалисту, что атака дронов и дезинформационная кампания, то есть это было одно и то же время. Как это будет дальше развиваться? Ну, посмотрим. Ну, в Польше к учениям относятся с очень большой осторожностью, и поэтому предпринимаем такие действия. До речі, чи е, намагається польський уряд протистояти, суперечити дезінформації всередині країни, зокрема, можливо, блокуючи певні соціальні мережі або обмежуючи доступ до певних сайтів? Як у Польщі з цим е, власне справи? Е, ну, тут... Правительство уже давно, есть даже целая специальная структура, которая создана и при армии, и часть гражданского общества следит за такими троллями или же за такими российскими сайтами, которые тут пробуют закидывать информацию. Что касается блокады, ну, мне кажется, это уже, наверное, тут по суду, и это должны быть какие-то просто вопиющее нарушение законодательства, но в основном ведется большая такая разъяснительная работа, объясняется людям, что надо быть внимательными к информации, которая появляется в социальных сетях, как проверять источники, как обращать внимание на нестыковки. И этим занимаются как правительство, так и журналисты. Большая есть такая компания со стороны и изданий польских, и журналистов, экспертов, которые обращают внимание общества на то, что оно может быть попросту поддаваться манипуляциям со стороны российских троллей. Я дуже вам благодарю за включение и за оперативную информацию с середины Польши. Юра Селихтарович, журналист польского радио для закордону, был сегодня на усі.